Как работает система Honda Sensing? Устанавливаем захват. Все, 61 километр у нас все установилось. Скорость, дистанцию он держит. На газ я не нажимаю. Автомобиль сам газует, сам тормозит. Вот он зацепился за вот это. Зацепился за жука. Да, едем на Русский остров. На адаптивном круиз-контроле. Абсолютно вот. Что это за маленький остров Папенберга? Автомобильчик сам едет. Мои ноги в этом не участвуют.